Бог сотворил жизнь на земле и все живое вокруг нас. Мы создаем произведения искусства с любовью и душой, которой наделил нас сам Творец. Цель издания этой видеокниги – ответить на целый ряд практических вопросов, которые невольно возникают у всякого, пользующегося камином, печью или думающего им пользоваться для каких бы то ни было целей. Желание отопить свой загородный дом или только для созерцания. Необходимые сведения по упомянутым вопросам еще не проникли в широкие слои населения. Почему у нас до сих пор еще не пользуются всем тем, чего достигло современное каминное и печное строение? Причем не пользуются так, чтобы это обходилось дешево и безопасно, практично и красиво. Что мы взяли от предыдущих поколений каменотесов и печников? И что мы можем предложить нашему современному поколению? Чем необходимо руководствоваться при выборе каминов и печей, а также мастеров по установке? Как наша компания, имеющая опыт практической работы в этом ремесле более четверти столетия, смогла предложить лучшее для сельского и городского жителя, привнося тепло и уют в дома многих наших соотечественников? На все эти вопросы ответит наша книга и поможет принять правильное решение.
Более четверти столетия существует и развивается компания «Стройкамин». Нами накоплен огромный опыт по строительству эксклюзивных каминов, а также недорогих печей и авторских барбекю. Благодаря наличию высококлассных специалистов с высшим техническим образованием, созданной нами художественной мастерской по изготовлению изделий из натурального камня, мы можем реализовать любые амбициозные проекты, от традиционного в классическом стиле до современного в стиле хай-тек. Наши строительные бригады осуществляют установку каминного оборудования по всей России с гарантией и под ключ. И если вы стоите перед выбором камина или печи для своего загородного дома, то мы приглашаем посетить наши салоны каминов в Москве: Росстройэкспо на Фрунзенской набережной и Экспострой на Нахимовском проспекте. Мы точно знаем, как воплотить любую вашу мечту в жизнь. В нашей жизни больше будней, чем праздников. Поэтому своей работой и отношением к делу мы хотим доставить радость обладания красивым камином и увеличить количество счастливых дней, которые вы проведете в кругу своей семьи.